У п'ятницю, 13 червня, в Тернівському міському центрі дозвілля Шахтар відбувся урочистий концерт, присвячений дню медичного працівника. континенты не помеха нам. Я весь мир тебе отдам. Мы с тобой любим построим чудный хам. Вітати робітники здоровоохоронної системи приїхали народний депутат Артур Мартовицький, Тернівський міський голова Віталій Тарелкін та почесні гості заходу. Білий халат асоціюється у нас з теплою, з І Коли ми заходимо в стіни медицинського учреждения, ну, може ми боїмося там в стоматологічний кабінет заходить. Нам оказали помощь, и мы знаем о том, что вот, как бы, человеки, мы все одинаковые, люди-человеки, но тем не менее вы особенная вот такая прослойка нашей нации, те, которые знаете все наши внутренние проблемы. И как ни странно, когда мы идем, мы отдаем себя в руки врачам и всегда надеемся на их помощь, на их спасение. Окрім слів вдячності й побажань успіху, гості заходу також нагороджували присутніх на заході медиків грамотами та подяками. Благодарністю городського голови награждається Лавтінова Євгенія Александровна, завіститель головного врача по медицинському обслуживанню населення. общей практике семейной медицины амбулатории номер один. Яченко Елена Витальевна, врач-стоматолог, терапевт стоматологической службы. Кудовиченко Елена Григорьевна, врач-невропатолог. Снегирева Елена Валентиновна, старшая медицинская сестра хирургического отделения. вам человеческое спасибо. С наступающим вас профессиональным праздником, добра, мира, здоровья. И чтобы пациенты дарили вам слова благодарности. Это для вас тоже очень важно. С праздником! Спасибо! Благодарностью от народного депутата Украины Мартовинского Артура Владимировича награждается Халявкин Юрий Владимирович, врач-терапевт участковой амбулатории номер один. Лаборант клиника диагностической лаборатории. Житский Владлен Анатольевич, врач, ортопед-травматолог. Спасибо, Артем Владимирович. От себя желаю вам всем присутствующим в этом зале, вашим родным, вашим близким, здоровья, мирного неба, удачи и благополучия в семьях. И чтобы наш профессионализм, в первую очередь ваш профессионализм, был востребован в нашей стране только в мирных целях, во время мирного сосуществования а те навыки оказания медицинской помощи в военное время так и остались в наших практических и теоретических учениях. Я вас всех поздравляю с нашим праздником. Спасибо вам за работу. Нам еще предстоит с вами очень много работать. И я вам всем желаю всего наилучшего. что то с каждым годом поздравлять все легче, у меня такое ощущение. Раньше к нам, ну, крайне редко мог прийти городской голова. Сейчас мы это видим регулярно, нам это приятно, нас видят в городе, поздравляют. Депутата Верховного Совета мы видели в лучшем случае в виде поздравительного адреса. Артур Владимирович, спасибо ему всегда, вот последние годы к нам приходит. Ну, кроме этого, Поздравляет еще и главный врач. И я уже бумажечку себе написал, чтобы не забыть, хоть кем я работаю, потому что <свят> <свят> вроде бы полный комплект. Поэтому хочу всей души вас поздравить, пожелать мирного неба и то, чтобы у нас было как можно меньше работы. Спасибо. Почетной грамотой награждается Шведская Татьяна Николаевна. Сустренко Андрей Александрович. Кузнец Ирина Александровна. Чурилова Ирина Богдановна. Махонина Ольга. Викторовна. Белевич Галина Михайловна. Потапенко Ольга Викторовна. Калинина Наталья Николаевна. Что важно шахтеру, ну, конечно, в первую очередь, кроме заработной платы, чтобы у него были надежные тылы. Надежный тыл – это, конечно, семья, и второй тыл – это безопасный труд, система здравоохранения. То, на что человек может надеяться, зная о том, что шахта – это травмоопасное производство, и не дай бог что, есть люди, к которым можно всегда обратиться и которые не оставят один на один с какой-то, не дай Бог, бедой. Хочется вам пожелать в этот день, чтобы вы были всегда такие приветливые, добрые, счастливые, чтобы наконец-то обратилось правительство к вам лицом, повысило существенно заработную плату, чтобы вы ну, хотя бы на уровне шахтера западного Донбасса. И тогда у нас будет мир и на небе, и на земле. Почетной грамотой независимого профсоюза угольщиков награждается Крадько Николай Маркович, главврач. Василий Евгений Викторович, врач-хирург. Мунько Любовь Анатольевна, сестра спидцентра. Ясалова Марина Игоревна, врач-отоларинголог. Кудерская Татьяна Ярославна, сестра приемного отделения. Чернышова Андрина Алексеевна, младшая медсестра. Валькова Любовь Николаевна, врач. Колякина Любовь Васильевна, врач. В урочистій програмі приймали участь творчі колективи міста і сольні виконавці. Танці, пісні, навіть виступ реп-виконавця. Все це підіймало настрій тим, хто плекається про здоров'я тернівчан. И к врачу, да ну я лучше дома посижу, полечу И хоть от боли я даже сквозь сон кричу Со стоматологом без мазы я сыграть ничью У меня из 32, и так немного Я не позволю еще пару штук отправить богу Не дам я в белых халатах этим эскулапом Мой рост небольшой, совать свои большие лапы В их кресле я никак оказаться не хочу По звуке бормашинки я, увы, не промолчу Когда мою эмаль будут разрушать безвременно Признаюсь даже в убийстве Джона Кеннеди Артур Мартовицький, зокрема, акцентував на тому, що найважливіше, що є у держави, це людське життя, і він разом із компанією ДТЕК буде тільки примножувати те, що вже було зроблено для медичних закладів західного Донбасу, адже здоров'я найвища людська цінність. Помагали і, і буду допомагати. Чому? тому, що от щитали, що, звісно, саме що є у чоловіка, це його здоров'я. А для государства? Держави... на мой взгляд, самое важное и самое ценное, должно быть это человеческая жизнь. И нужно все сделать для того, чтобы э, вот, человек жил комфортно и э, достойно. А ну, без э, нормального состояния здоровья, без его самочувствия, наверное, тяжело построить здоровое, здоровую социальную среду. И очень важно, что вот в регионе Западный Донбасс и находясь сегодня в Терновке, можно э, сказать, что э, Основная градообразующая компания – это компания «ДТЭК» и «ДТЭК Павлора в регионе Западный Донбасс. Несмотря на финансовые трудности, на те кризисы, которые есть, и вот сегодня вопросы, связанные с проблемами по востоку Украины, ну, не меняют свои приоритеты в части оказания помощи на улучшение материально-технической базы учреждений здравоохранения, на поддержку медицинских работников. Приобретается современное диагностическое оборудование, реконструируется или восстанавливается, приводится в должный вид терапевтические отделения, кардиологические отделения. Несмотря на те проблемы, которые есть на сегодняшний момент у нас в стране, мне хочется верить, и я уверен, что общество будет консолидироваться, люди будут становиться открытыми, не помогать друг друга э, слышать друг друга, участвовать в проблемах и в радостях друг друга. И неважно э, это врачи э, вот, или это или это шахтеры, мы все э, должны поддерживать и работать э, и понимать друг друга. только тогда мы сможем делая это сегодня завтра мы э, сможем видеть только в этом случае мы можем видеть нормальное э, стабильное завтра.